Ну что ж, друзья, я смотрю, все уже потянулись к нашей главной сцене, потому что именно здесь, друзья, сейчас будет отрывок из спектакля «Чиполлино» от мастерской балета. Давайте поаплодируем вашими аплодисментами. Встречаем! Вот же сцена.
Громче, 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 друзья, ваши продолжительные аплодисменты. Мастерская балета. Отрывок из спектакля «Чиполлино». Еще раз ваши громкие овации. Как-то тихо. Я уверен, мы можем еще громче поаплодировать. Друзья, давайте еще громче ваши овации.